Я сам музыкантка, приходи мы сейчас к Мы с мы музыкантки приходи мы к вам. Я я умею играть, мы умеем так а то на гуслички, як на не играет. Фидли фидли старые фидли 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 гуслички. Маша, старая давай, клади свиненка, будешь мне помогать. Салат нужно сделать. Бери там, давай. тут А что, брать? Овощи бери, тарелку бери, давай. Перец. нужно помыть, Маша. Один или два? Один. Зеленый или красный? Да какой сорок, хочешь, Маш. Ну что за вопросы глупые? Какой тебе больше нравится, такой и берешь. Поля. Полина. Где будешь помогать? Угу. Так, Маша будет делать салат. А, я что? а ты будешь на стол накрывать. На стол? Угу. А как мне сделать, если наша там? Ну, ладно. Так, <как> я тебе дам тарелку. Угу. Вот тут карандаши эти. Положим их Так, всю. в чемодан ничего никто не кладет. Ну, ты... Я собрала, что хочу. Да, все собирайте, кладите на диван. Так. Я а, Личные я вещи будете кла класть в рюкзак, ты возьмешь тот портфель, Полина, ты тоже возьмешь а, вот там рюкзак. портфель. Хорошо. В коридоре. Я, села. Маша, зачем тебе так новая футболка? Ну чтобы менять каждый день. Ты, что, королева? Ну не. да. А платье? Ну то на новый год. Маша. Там извиняюсь, тут нету У меня другого нет. Полина, сядь. <клев> не, ну она легкая, можешь, конечно, взять. Ну, Но я нет думаю, что нет. тебе в нем просто будет холодно, Маша. Можно еще эти возьму, джинсы? Нет, зачем я тебе не столько не джинс? Нет. Ну, чтоб с волоками менять. Мария, <клев> ну что за ту извиняюсь. Тебе будут спортивные штаны и две пары джинсов. Ты там не будешь по улицам ходить. В стране война. По улицам никто не ходит и не гуляет. Все, мама, это все так что я беру. Вещей берем по минимуму... Два. Ну, я, наверное, я эту мама. не буду брать, да? И эту берем. Слышь, вот чем? как раз кофты можно взять, Маша. Ну, уже ну, Маша, Ты один, Да. Мне кажется, мороза все равно старая кофта на тебе или новая. Оденешь ту кофту, наверх еще одну кофту, потом курточку, потом шапку, шарфик и пошла. Вы уже подумали, что будем делать с Семеном? У -у -у. Я подумала. И что она думала? Выпустим на пол, поставим там зону, там поставим домик, насыпем весь корм. Это еще насыпем, все сено, насыплю все воду и все. Да, и будет кухня в распоряжении Семена. Да. Да, приедем, может тут мебели нет, он съел. Да, я помню. у меня сгрызано Кстати, у тебя уже сгрызано. Не, серьезно. Бабушка. Ну, бабушка. Ты думаешь, бабушка будет хотеть переделать нашу крысу? <свист> Первый Семен не крыса. Ну, а во-вторых, бабушка не будет выбора. Ну да. Ну да, бабушка. Ради дочки все возможно. Машина, ешь свою конфету, я тебя прошу. <свист> Привет, мама. Да, дома. ага, добрый, ну давай, тогда увидимся, ага, угу. да, добрый, пока. что случилось? так бабушка едет. Что бабушка ж не знала, что мы едем. А так может чемодан запрятать? ну а что ты ей не скажешь? ладно, М давай потом. бабушка приедет и скажем. разумно, сделаем бабушку. ну она у нас. ручка черная, не могу ее найти. Убью. чего? А потому что мы без разрешения. Дочка мне сказала, что мы едем в Украину. Наругает, скажет, в угол, и все, мы не поедем. Бабушка мне уже в угол не поставит. Ай-ху, знаете, где буду в Ты попыт свой будешь брать? Нет, а, Малыша. я забыла попыт гитару. Спасибо. Не за что. Попыт, наверное, не надо. Нет, отдай. Так, мы еще возьмем твои тетрадки. Семену этот звук не нравится. Ну, ничего страшного. Смотрите на это. Запрячь чем чем чемодан. Так, тихо. Ой. Привет, мама. Привет. Привет. Что Привет. ты? Да, да, а, запрячу, да. Привет. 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 Привет, Семен говорит. Привет, Привет. Семен говорит. Привет, Семен О, нашла вот. Вот картина папе подарок. Ну, я так можно посмотреть? Это же надо вырезать. Ну да, ну я, я думаю, что не надо вырезать, потому что сзади там еще паучок. Вот видишь, сзади еще па паучок. Ну ты же даришь собаку. Подари двойную картину. Ну, ну можешь размаливать. Паучка. Нет. Ну, а тут еще ж напиши, папа, витай с новым роком. Что? А чемодан что-то? просто, мы же едем в Украину. Света, ну тогда Ну здрасте, ну тогда. Куда? Все с Украины. Вы что, новости не читаете? Ну, читаем. Поля, не сломай, я тебя прошу. Ну, бабушка, мы не шучим. Мы реально едем в Украину. <связь> ну, на Новый год хотим. Папу увидим. А, да. Иди его отнеси. Ну, не знаю. Ты знаешь, что... два дня метро не работала в Киеве. Воды нет, света нет, отопления нет. Ну, знаю. Но его ж включают. График есть. Ничего страшного. Ну, а то что, то, что бомбят. Почему? Ну, бомбят. Давай я тебе почешу все. Я не Ничего знаю. страшного, Поля, иди покажешь, поделай что-нибудь, Да, я с бабушкой поговорю. И что, Вова дал добру? на вашу поездку? Ну да, он нас встретит. Ну, мы доедем поездом, он нас встретит. Машина заберет, все будет нормально. Если долго света не будет, пойдем, это самое, откроет гостевой дом, будем там генератор работает. Но ну, тем более мы едем, не едем в Бравары, мы едем ну, во Львов. еще поедем, там, это, заедем во Львов, побудем три дня, а потом, ну, будет все нормально, не переживай. Не знаю, мне он сегодня знакомая написала в Киеве 55 часов нет света. 55 часов. Семен, принеси. Семенычу? Он да. уже мучился, а нет света, это нет воды, нет отопления, нет интернета, ничего нет. Мам, ну я знаю, но я же тебе говорю, в гостевом доме, когда работает генератор, все есть, все будет нормально. Я мама. не знаю, Свет, это как-то несерьезно. Ну, почему несерьезно? Не это не знаю. нормально. Все люди едут сейчас с Украины, потому что холод ну, собачий, потому еду что еду морозы, потому что бомбят. А вы едете туда. Ну, вы можете присмотреть за Семеном. Я не могу присмотреть за Семеновым, потому что я уезжаю тоже. На не в Украину, в другое место. А э, куда? На три дня ночью. Или ночью. Или ночью. На ну, у нас не будет недели, а ты надолго уезжаешь? На три дня, наверное. Наверное. Я не знаю. Но я, про я вообще против, Света. Я против того, что вы едете посмотрите на этого красавца. Да почему тут ваша свинья, Полина? Иди. Я говорю о том, что в Украине идет Маша, война. Маша, побудь, Маша, побудь там а вы едете туда? Не знаю все это. Я категорически против. Это неправильно, это так не должно быть. Мама, а как должно быть? Мама, я не видела своего мужа, они... Поля, пойди на кухню, я тебя попросила. Он уже не видел детей своих почти год. Неужели мы не можем на Новый год быть вместе? Мне, честно говоря, все равно, пусть не будут воды и еды, я хочу быть вместе на Новый год. Света, а если бомбежка? Я понимаю, что можно посидеть и без света, и без воды, без ничего. А если будут бомбить, ты же понимаешь, что потом ни ты, ни я, ни, ни никто мы не сможем себе этого простить. Ну, ты знаешь, я я поеду и все. Но это уже принятое решение. Можешь сердиться, можешь думать обо мне плохо, как хочешь. Что тут сердиться, что тут плохо думать? Это Ой, не знаю. Я, конечно, против. Посмотри на свою маму, пожалуйста. Не начнишь ваша семья. Не начни токнется. ваша свинья. Но я ж уеду. Меня не будет больше двух суток. Не знаешь. Меня не будет больше двух суток. Ну ничего. Мы ему салатика побольше, корма побольше, водички. Потом же будешь там пару раз еще в неделю приедешь, и мы уже приедем детям потом в школу 2 числа. Все нормально будет, не помрет. Угу. Не в свинеж дело. Ну, Ты же понимаешь. Знаю. Ничего, посмотри, сколько людей тоже едут домой на праздники. Все будет нормально. Главное. А сколько, а сколько людей сейчас приезжает? Я была в украинском центре. Сколько людей приехало света? Это ты не видишь и не знаешь. Мама, главное верить. Все будет нормально. Угу, пожалуйста. Не могу.